стоит мой Mercedes 220 уже на стенде на турботехнике. Вот так это все выглядит. Осталось мне подсоединить актуатор. Так, неправильно. Подсоединил я актуатор. Дальше. Дальше. Так, дальше. Датчик, магнит поставил, датчик ставлю. Это для проверки хода штока актуатора. Стоит. Ну и что? И начинаем стартовать. Так, а теперь посмотрим ход штока актуатора, вот эту функцию. Вот наша кривая пошла. И назад возвращается. Так, и тут у нас тест файл, то есть тест провайден. Итого, что мы имеем? Давление в норме, поток убежал. Почему поток убежал, непонятно. И актуатор не в норме. То есть я могу предположить, что какая-то проблема либо внутри с геометрией. Ну, актуатор понятно. Либо внутри с геометрией, либо с актуатором само собой есть какой-то вопрос. Вот такие вот у нас получаются пироги. Так, ну что, начнем сейчас тогда. Сейчас начнем. Что мы начнем? Ну правильно, сейчас позвоним клиенту и расскажем то, что мы видим. Пускай принимает решение, что нам дальше с этим чудо-чудным делом. Заниматься, не заниматься. Все, свою работу на данный момент я выполнил. А дальше уже решение за клиентом, что делать. И если надо, будем ремонтировать. Не ремонтировать, сперва скрывать, дефектовать. А потом уже будем принимать решение, что дальше с этим делать. Все, всем пока.